Салют, у меня две для тебя новости. Первое, не болейте летом, я заболел, пожелаю тебе здоровья. А второе, я покажу тебе отрывок трека, который у меня выйдет 16 числа. Если тебе понравится, поставь лайк. Let's go! Среди белых вулканов найти меня нелегко. Пока не слышно, только внутри меня бьется гром. И эти раскаты душат сильнее, чем зеркало фана. Я не пытаюсь исправиться, но я пытаюсь исправить. И в голове только свет. Мой процесс завис. И в голове